Чтобы люди в тебя уверовали, тебе придется совершить чудо. Смотри. Оп! Видишь? Ты тоже научишься. Браво. Офигенное чудо. Только что мы будем с этим делать, я никак не пойму. 1000 людей накормим, как Иисус. Ты не туда направляешь гнев, Демьян. На, попробуй. Ты серьезно? Да? Направь свой гнев в рыбу. Я верю в тебя. Просто вот так? Да. Только сконцентрируйся. И... Что это за чудо вообще? Ну в чем здесь чудо? Ты можешь мне объяснить? Может, я что-то не понимаю? В том, что ты приехал спустя столько лет, ты на рыбалку меня отвез. Спасибо, супер. Что дальше? Матери алименты будешь переводить?